Добрый вечер. Вы смотрите информационный выпуск сегодня. В начале о главных событиях. Состоялось совещание президента с руководителями силовых структур. Главе государства доложили о ходе расследования ряда резонансных уголовных дел. Приобретение необходимых знаний для оказания экстренной помощи. Для сотрудников МЧС ведется профессиональная подготовка на базе медучилища. Хореографические коллективы районов и городских школ-студий приняли участие в республиканском фестиваль-конкурсе «Иронкафт». Расскажем о победителях. Уголовное дело по факту убийства Ричарда Мамиева находится на завершающей стадии. Сообщил в ходе совещания президента Алана Гаглоева с руководителями силовых структур генеральный прокурор Григорий Субаев. Он также подробно рассказал о ходе расследования других резонансных уголовных дел. Тему продолжит Зарина Кочьева. На совещании с представителями силовых структур под руководством президента генпрокурор проинформировал главу государства о ходе расследования ряда резонансных уголовных дел. Завершено досудебное производство по нескольким громким уголовным делам. Документы уже переданы в суд. Закончили производством уголовное дело в отношении Сивкаева, который обвиняется в причинении тяжкого телесного вреда, повлекшего смерть гражданина Валиева Суслана Феликсовича, и направили в Цхинвальский городской суд. Уголовное дело находится в суде по делу Кумаритова. Он в розыске находится, да, Один фигурант, он находится в розыске. Дело оно разделено. Здесь два фигуранта, один непосредственно обвиняемый в совершении умышленного причинения тяжкого вреда здоровью, а другой фигурант у нас обвиняется в превышении должностных полномочий. То есть фигурант, который обвиняется в превышении должностных полномочий, он находится в розыске на сегодняшний день, а по-другому идет судебное следствие, и по результатам уже будет принят соответствующий приговор. Генпрокурор доложил президенту и о ходе расследования убийства жителя Цхинвала Ричарда Мамиева. Ведется сбор необходимых характеризующих материалов, в том числе его состояние на момент совершения данного преступления. И я тоже уже уверен, что в ближайшее время будет направлено в судебное. Хотели провести экспертизу, насколько? Экспертизу, да, вот с этим у нас связано затруднение, с проведением экспертизы. Мы нашли пути выхода, в том числе с помощью Министерства здравоохранения. Этот вопрос уже практически решенный. И мы сможем уже, я думаю, к концу этой недели определиться со специалистами, они сюда приедут, и мы проведем непосредственно психолого-психиатрическое исследование Хугаева. В производстве Следственного управления Генеральной прокуратуры еще одно уголовное дело об убийстве Цаголова. На прошлой неделе следственная группа ездила в Ростов, город Ростов. Там есть одно экспертное учреждение. Мы назначили там ряд экспертиз, в том числе и генотипоскопические экспертизы для установления всех обстоятельств по данному уголовному делу. Все обстоятельства практически установлены. Этими экспертизами мы хотим закрепить имеющиеся на сегодняшний день обстоятельства. Относительно экономических преступлений Субаев сообщил, что в отношении экс-руководителя Губдурекспострой Семена Макиева возбуждено несколько уголовных дел. Он обвиняется в растрате денежных средств в особо крупном размере. На днях возбудили уголовное дело в отношении Макиева еще по одному эпизоду. Там в общей сложности сумма ущерба составляет 47 миллионов 163 тысячи. По имеющимся у нас предварительным данным, то есть пока официального подтверждения у нас нету, но задержка с экстрадицией гражданина Макиева связана с его обжалованием гражданства. То есть перед экстрадицией российская сторона проверила законность, обоснованность ему предоставления гражданства Российской Федерации, и они нашли пороки в предоставлении гражданства. Он был лишен этого гражданства, и его вопрос об экстрадиции был передан в суд. Однако Макиев обжаловал решение о лишении его российского гражданства, оно находилось в судебных органах Российской Федерации. Мы официально пока подтверждения, чем закончилось это разбирательство, не получили. Руководитель контрольно-счетной палаты доложил о результатах проверки в ведомствах. В частности, об итогах проверки финансово-хозяйственной деятельности ЖКХ Дзаусского района. Здесь также зафиксированы случаи хищения денежных средств в особо крупном размере. Мы по финансово-хозяйственной деятельности в ЖКХ Дзаусского района оказали 12 миллионов нарушений. Еще в результате контрольных обмеров на дороге Ивта-Колеса и в самом поселке Колеса, городе Колеса,
тоже около 8 миллионов. Я думаю, это достаточное основание для того, чтобы принимать процессуальное решение. Президент поручил провести по данному вопросу совместное совещание и сообщить подробную информацию. И совещание в совещании вот одно и то же практически мы получаем. Давайте вместе тогда проведите рабочее совещание. Вот это безобразие надо прекращать. Я еще нет материалов, направляем обратно и вот играем в футбол. Мы озвучили, все ждут, результата нет. То, что взаимодействие есть, то, что проверки проводятся, это всем понятно. Результат где? О работе подведомственных служб доложили и другие руководители силовых структур. Зарина Кочева, Алим БТФ, информационный выпуск сегодня. Глава государства представил коллективу Министерства труда и социальной защиты нового руководителя. Алан Гаглоев отметил, что многие вопросы в государстве связаны с этой областью и отметил, что руководство республики окажет новому ведомству всю необходимую поддержку. Подробности в репортаже Яны Плиевой. Президент Алан Гаглоев представил коллективу Министерства труда и социальной защиты нового руководителя Олега Гаглоева. Новое министерство создано на базе Комитета по беженцам. Ведомству переданы функции сферы социального обеспечения и социального развития. О своем решении выделить из состава Министерства здравоохранения весь социальный блок и создать на его базе отдельное министерство президент объявил в послании к парламенту и народу. Черминовичане, Кецелкус на боку то стенчункус на удистахстода мименчу норхаеннау, янумен на фанды юлдар, олкамендар менен рассагисман фодотиштурбузник загун олкамендара, менен сиздорттардар, каражи форс макей болайджустут, маулша хаста, шваз хишоуды варгундр шоудуни макей скупчокендус. Глава государства отметил, что предстоит выполнить большую работу, однако нет сомнений, что Олег Гаглоев достойно справится с предстоящими задачами. Jak ultadarma jahostar. Falana nafsi si khottar mastal khot kanjunan ma tawdrastaju kust ya trazan charelsatul slavjini mokhrdigi darshakawa Oleg Felixovich madar fana khoskuttan khishodrdigi darshakawa fakasin mokhtar forsmastan ma hoshinnaman kuttok mayma saraza. Новый министр отметил, что в ближайшее время начнется формирование ведомства, в частности, разработка положения и штатной структуры. В ближайшее время будем все представлять на заседании правительства, чтобы уже с начала Нового года, с января, мы плотно занялись теми задачами, которые перед нами поставлены. Пока нас ждет в этом году организационная работа в этом направлении, и с января мы должны начать работу. Президент выразил уверенность в том, что новое ведомство сможет наладить работу и решать поставленные задачи. Яна Плиева, Азамат Кудзиев, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня. Приобретение базовых знаний для оперативного реагирования на чрезвычайные ситуации и оказания первой помощи пострадавшим. Сотрудники МЧС Республики проходят курсы повышения квалификации. Обучение предполагает приобретение необходимых навыков для оказания медицинской помощи в экстренных ситуациях. Подробности далее. В рамках повышения квалификации сотрудников МЧС началась профессиональная подготовка на базе медицинского училища. Спасатели обучают техникам оказания первой медицинской помощи. Курсы включают в себя теоретические и практические занятия, позволяющие освоить необходимые навыки для оказания медицинской помощи в экстренных ситуациях. Сотрудники или пожарные спасатели совершенствуют свои навыки на основе учебных программ по подготовке личного состава сотрудников МЧС. Одна из этих программ – это медицинская подготовка. То есть сотрудники МЧС обучаются основам доврачебной помощи, то есть
обучаются комплексу срочных мер, которые способствуют спасению жизни пострадавшего до приезда врачей. С учетом количества сотрудников, которые должны пройти профессиональную подготовку, а это около 350 человек, они разбиты на группы по 16-20 человек. Медицинское училище предоставляет образовательные ресурсы и опытных преподавателей, что способствует эффективному осваиванию материала сотрудниками МЧС. Обучение также включает в себя знакомство с медицинским оборудованием и методиками, которые могут быть полезными в работе в условиях чрезвычайных ситуаций. Каждая группа имеет свой график занятий, а также индивидуальную программу обучения. К нам обратилось Министерство чрезвычайных ситуаций с просьбой о том, чтобы сотрудники этого министерства прошли у нас переподготовку. Смысл заключается в чем? МЧС всегда приезжает раньше. Они уже, приехав, смогут оказать первичную медицинскую подготовку. Поэтому мы это сделали. Выдается специальный сертификат по этому поводу. Экзамены жесточайшие, поверьте мне. То есть не каждый сотрудник этого пройдет. Но это была просьба из самого МЧС. Это сотрудники, получившие этот сертификат, у них будут свои какие-то преференции, наверное, да? Проведение подобных курсов позволяет сотрудникам МЧС приобрести необходимые знания и умения для оперативного реагирования на чрезвычайные ситуации, обеспечивая своевременную и эффективную медицинскую помощь пострадавшим. Агунда Губозова, Елена Газаева, Азамат Кудзев. Информационный выпуск сегодня. 4-й республиканский фестиваль-конкурс «Иронкрафт», организованный Республиканским центром народного творчества, завершен. Свое мастерство продемонстрировали 8 танцевальных коллективов. Это хореографические коллективы районов республики и городские школы-студии. Итоги конкурса в сюжете Стеллы Бязровой. Хореографические коллективы со всей республики приняли участие в 4-м республиканском фестиваль-конкурсе народного танца «Иронкрафт». Инициатором мероприятия выступил Центр народного творчества при Министерстве культуры. Фестиваль проходил в киноконцертном зале «Чермен». Артистизм, кафтасыверді оригиналон динат, МТХ коллективы цетте динат, мәндер критерийтен. Свое мастерство танцевального искусства продемонстрировали коллективы районов республики и городских школ-студий. Конкурсное положение обязывало участников предоставить по 2 номера. Один номер на усмотрение танцоров и вторая постановка, которую должны были исполнить все коллективы без исключения, «Зильгакрафт». По итогам голосований членов жюри первое место среди районных коллективов присудили ансамблю НЭФС Знаурского района. Ансамбль Цхинвальского района «Барс» и «Фидан» заняли 2-е место. 3-е место досталось коллективу «Арварон» Ленигорского района. Из столичных танцевальных коллективов 1-е место занял ансамбль «Ирон» Управления культуры администрации города Цхинвал. 1-е место также присудили Государственной хореографической школе-студии при Министерстве культуры. 2-е место занял ансамбль «Малусак». Анжела Кокоева, Азамат Кудзев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. Показ художественных и мультипликационных фильмов в переводе на остинский язык станет еженедельным. По сообщению пресс-службы Комитета по делам молодежи и спорту, показ мультфильма «Рая и последний дракон» на остинском языке привлек в кинотеатр «Чермен» зрителей всех возрастов. Решено организовать повторный показ 13 ноября. Мероприятие инициировано по поручению президента Алана Гаглоева, которое он обозначил в послании к народу и парламенту. Глава государства выступил за популяризацию остинского языка среди подрастающего поколения. В связи с проявленным большим интересом со стороны зрителей к сеансам анимации и кинофильмов на родном языке, комитет и Министерство культуры решили проводить показ каждую неделю. На этом наша программа подошла к концу. Я Ирина Джуева. Желаю вам всего доброго и до свидания.